очевидно. А нормандский формат – это панацея, как вы считаете? Дело в том, что когда мы говорим о любом формате, какие мы только бы не называли, будь то формандский, нормандский, будь то будапештский, будь то женевский и так далее, основной проблемой является не участие одной из сторон, субъекта этого формата, это Российская Федерация. И поэтому, конечно же, в том числе беседа вокруг нормандского формата, возможного затягивания Российской Федерации все-таки за стол переговоров, однозначно мы видим позицию России, она всячески будет искать причину обвинять украинскую сторону в том, что украинская сторона не исполняет, будь то это формула Штайнмайера, будь то это соглашения Минские. При этом мы должны понимать и целенаправленно работать в одном направлении, чтобы сохранять ту коалицию, которая сегодня является союзником Украины, для того, чтобы на международном уровне мы смогли продолжить санкционную политику в отношении Российской Федерации. И Российская Федерация рано или поздно сядет под каким-либо форматом за стол переговоров с Украиной после того, когда она станет действительно экономически очень сильно ослабленной, и у нее будут серьезные проблемы. А что нам нужно делать для того, чтобы эта коалиция нас поддерживала? Делаем ли, вернее, мы все необходимое для этого? Мы должны, конечно же, прислушиваться, с одной стороны, к нашим союзникам, к нашим партнерам, потому что на самом деле, когда мы говорим о разрешении конфликта, я скажу, может быть, очень непопулярную вещь, на мой взгляд. Вообще, на самом деле, вернуть Крым, на самом деле, намного проще, чем Донецк, чем Донбасс в целом, я скажу. Почему? Объясню. Дело в том, что, когда мы берем в целом Крым, в Крыму не проливалась кровь, в Крыму не было погибших таких массовых. Мы знаем, что там с несколько десятков всего человек. В Крыму нет разрушенной инфраструктуры как таковой. Единственная проблема – это завоз населения с Российской Федерацией. Что касается Донбасса, то там действительно есть проблема. Проблема, когда погибало мирное население. Проблема, когда есть вооруженные формирования, которые не знают, что делать, и действительно в отношении них могут быть серьезные проблемы. И проблема разрушенная инфраструктура, и Донбасс нужно поднимать. И поэтому здесь, учитывая один фактор, это слабость России, мы должны учитывать подходы как в отношении Крыма, так и в отношении Донбасса уже сегодня. И основная проблема Украины в этом вопросе, что нет целостной стратегии, несмотря на то, что в 2015 году мы при РНБО работали, я был в экспертной группе, нет целостной стратегии на сегодняшний день по деоккупации и реинтеграции как Донбасса, так и Автономной Республики Крым и Севастополя.